Трудовое рабство в Украине. В Винницкой области фермер два года держал в сарае двух мужчин. Заставлял тяжело работать и жестоко избивал. Но им все же удалось вырваться. Найдут ли управу на рабовладельца, выяснял Алексей Керман. Руки Виктора Коваля изранены от тяжелого труда и издевательств. Два года он и его товарищ были рабами местного фермера. Работали, говорит Виктор, как валы по 20 часов в день, а питались отходами. За любое непослушание жестокая порка. Патиканы, мочировка, аматурою. Он думает, что мы рабство делаем, что мы как железные, мы должны все То Посмотрите в руки. Неделю назад Виктор с товарищем решились на побег. Три дня прятались в лесах, жили на чердаках заброшенных домов. Виктору скрыться удалось, его приятеля поймали. Соседи, видевшие это, в милицию обратиться не решились. Стояла машина, иномарка. И так я его не бачила тут. Виктор вспоминает, нанялся к фермеру, потому что тот обещал ему 2000 гривен в месяц, питание и проживание. Объясняться с бывшим рабом, как и с событиями, фермер не стал. Вместо этого спрятался и спустил собак. В этом доме фермер два года держал рабов, а теперь сам прячется от журналистов. Чтобы поговорить с хозяином, так Виктор до сих пор называет фермера, пришлось вызвать милицию. Но даже два отряда стражей порядка ничем не помогли. В итоге милиционеры приняли от пострадавшего заявление и допростили жену фермера. Пояснение дала Загальный. Пока с хозяином не говорили, сейчас вот эти по самому факту проверка. Будет порушена криминальная справа, мира пока выбирается судом. Результаты проверки в милиции обещают обнародовать через 10 дней. Алексей Керман, Дмитрий Кабак. события Винницкая область.